Пап, я же курить бросил. Молодец. Ты что, еще и курил, что ли? Вся информация из проверенных источников. В эфире «Будь здоров», здравствуйте. Если вдруг кто-то заснет, да еще всхрапнет во время концерта, удержаться от смеха очень трудно. Но уж совсем не смешно, когда в вашем купе вперед вас уснул храпящий пассажир. Медики говорят, что храп не повод для насмешек, как и другие заболевания, он молодеет. Это болезнь, которая может привести к различным недомоганиям и изменениям в организме. Помимо снижения работоспособности и ухудшения самочувствия, люди, страдающие храпом, испытывают снижение сексуальной активности, нарушение сердечного ритма, повышение кровяного давления. Об этом подробнее сегодня в выпуске. По эпидемиологическим данным, 20% населения земного шара страдает храпом. Официально это называется ронхопатия. Это заболевание называется ронхопатия. 40% страдает храпом население старше 40 лет. Основной причиной храпа является патология верхних дыхательных путей, воспалительные заболевания. Это хронические риниты, искривление перегородки носа, хронические фарингиты, хронический танзилит. К профилактике храпа относятся лечебные мероприятия и общегигиенические. К лечебным мероприятиям относятся лечение инфекции верхних дыхательных путей и коррекция носового дыхания. Это лечение хронических насморков, хирургическая коррекция носовой перегородки, лечение хронического танзилита консервативного и хирургическое лечение хронического танзилита, лечение хронического фарингита. К общегигиеническим методам лечения относятся снижение веса, отказ от курения, состояние неудобного положения больного во время сна, вшивание путем вшивания шариков или теннисных мячиков в карманчик на спине, на пижаме, отказ от алкоголя. Если гипертрофия миндалин третьей степени, тогда, конечно, удаление миндалин. Тонзиллэктомия называется операция. Существуют хирургические методы лечения храпа, и называется эта операция увулопалатофарингопластика. Проводится она в медицинских учреждениях Челябинска, в Златоусте эта операция не проводится. Операция достаточно сложная, потому что вместе с пластикой мягкого неба, язычка и боковых стенок глотки проводится еще обязательное удаление миндалин, потому что это является обязательным условием. Операция достаточно серьезная, причем щадящие методы лечения храпа, такие как лазерные насечки на мягком небе, вызывают ухудшение иногда состояния больного и усиление храпа. А операция увулопалатинофарингопластика, она приносит должный эффект. Причем эту операцию нужно делать уже тогда, когда состояние больного тяжелое, тогда, когда ронхопатия имеет третью степень тяжести. Вообще, по международной классификации, ронхопатия, она не классифицируется, но такое состояние у больных существует. И существует 3 степени храпа. Первая степень – это легкая степень, когда больной храпит, но тем не менее не мешает этим ни окружающим, ни родственникам, и сам встает в нормальном состоянии. Средне-тяжелую я не буду описывать степень храпа, а вот тяжелая степень храпа – это тогда, когда даже родственники уходят из комнат, где находится больной, когда больной, страдающий храпом, не высыпается сам, существует такой синдром апноэ, когда происходит задержка дыхания во сне, и больной при этом, даже существует риск задохнуться больному во сне. Встает не выспавшийся, может, даже существует такая симптоматика, когда такой больной может заснуть во время просмотра телевизора, во время
поездки за рулем. И вот в этом случае, когда тяжелая степень храпа, вот в этом случае уже прибегают к такому хирургическому способу лечения. Есть еще не медикаментозные, вот про профилактику, когда я говорила, можно делать массаж мягкого неба путем упражнений, то есть проговаривание звуков, которые дают массаж мышц, таких звуков как и. Больные массажируют мягкое небо, и создается такое вот укрепление. 30 граммов водки или бокал вина полезны для здоровья. Такое высказывание – миф или реальность? И кто смеется последним? Слово нашим медикам. Ну, скорее всего, это есть какая-то доля правды в этом деле, что какое-то небольшое количество алкоголя и бывает, что и снимает напряжение и усталость. Но все должно быть дозировано. И, во-первых, все это относится к совершенно здоровому организму. И есть те заболевания, которые совершенно противопоказаны, даже небольшие дозы алкоголя, такие как эпилепсия, мы знаем, и многие другие. Так что даже в преддверии праздника я считаю, что если каждый человек собирается ее отмечать, то должен для себя решить сам, нужно ли это ему и сколько принимать. Ну а в зависимости от пересчета на чистый спирт, да, вот 30 грамм, говорите, водки, это приблизительно 15 грамм чистого спирта. И приблизительно элиминация выводится из организма буквально за 2 часа. Но это опять же при условии, что организм здоровый, выделительная система, печень, почки, сердечно-сосудистая система работает нормально. Так что если кто собирается после праздника садиться за руль, должен обязательно помнить об этом. Многие авторы говорят, что для становления заболевания алкоголизма должно пройти определенное время, даже некоторые годы, то по другим авторам, даже на небольших дозах алкоголя все-таки может быть зависимость. Зависимость не то, что может и от водки, от вина, есть и зависимость на данный момент, мы знаем, и от пива, есть от энергетических напитков зависимость. Так что я считаю, даже пусть небольшое количество алкоголя каждый день будет все равно влиять на зависимость. Конечно, у каждого человека своя особенность организма, но в целом все-таки она может привести к алкоголизму. Это хроническое заболевание, и лечить его очень сложно, потому что, мне кажется, здесь должно быть задействовано много комплексных мер, не только врача, но и социальной среды. Это обязательно и родственники больного, то есть все должны принять участие в этом. Так что это не только медикаментозное лечение. По каждому больному решается вопрос комиссионно. Сколько он состоит на учете, на каком учете, на диспансерном, на профилактическом. То есть это уже решается в диспансере. Почему про одного говорят «пьет как лошадь», а другой выпадает из жизни от одного запаха алкоголя? Сейчас узнаем. Любые спиртные напитки, они индивидуально перерабатываются любым организмом, так как организм индивидуален. Женщины в меньшей степени, мужчины в большей степени. Это связано прежде всего с выделением фермента, который разлагает спирт. У всех он выделяется в индивидуальном количестве, и именно то, какое количество фермента выделяется в организме, позволяет нам выпивать больше или меньше. У кого-то этого фермента нет вообще. Например, у жителей Дальнего Востока, таких как нанты, ханты, немцы,
чукчи, у них этого фермента нет вообще, поэтому в случае, если эти народы употреблять начинают водку, то они мгновенно становятся алкоголиками. В нашем случае, конечно, есть некоторое количество фермента, который позволяет принимать спиртные напитки в ограниченных количествах, у всех по-разному, но их тоже не очень много, поэтому мы можем руководствоваться, если здоровье только количеством внутреннего удовольствия и внутреннего комфорта, то есть столько, сколько спиртные напитки позволяют быть в хорошем состоянии, как во время приема, так и на следующий день, та и является норма для каждого человека. Спирт, который не может разложиться ферментами, становится ядом. Он проникает в органы, ткани, межклеточное пространство и разрушает, особенно мозговые структуры, в первую очередь. В течение тысячелетий организм привыкает к определенному рациону, в том числе и наличию вина. И, конечно, характерны южные страны, Греция, Испания, Италия и так далее, которые производят в больших количествах вина, характерно прием вина ежедневно. Но вино, оно полезно прежде всего своими биологически активными веществами, танинами, рибофлавинами, которые дают именно полезный эффект, а уже этиловый спирт является дополнительным стрессоснижающим, улучшающим настроение компонентом. Эти народы привыкли, у них вырабатывается больше фермента, и они могут ежедневно употреблять 150 грамм вина, как они пропагандируют, для того, чтобы покупали их вина. А наши народы не привыкли каждый день пить вино, потому что у нас не растет виноград и не производится его в таком большом количестве. Считают, что Россия склонна к алкоголизму по каким-то психофизическим характеристикам именно русского народа. На самом деле это не так. Россия склонна к алкоголизму, потому что у нас нет столько фермента, разлагающего этиловый спирт. Мы любуемся рассветом над Уренгой, радуемся успехам наших детей, ценим вклад каждого, кто трудится во имя славного Златоуста. Но если ощущаем легкий недуг, мы обращаемся за помощью в городскую аптеку медика. Почему же в календаре есть День смеха? Одни скажут, что это состояние радости и счастья. Для артистов развлекательных жанров это профессия, а медики ответят, что это универсальное лекарство от всех болезней. Так пусть же в вашей аптечке всегда будет таблеточка смешинки, и будьте здоровы. Встретимся скоро, каждую среду и воскресенье на канале ТНТ Златоуст. До свидания.